Всем привет и, скорее всего, доброе утро.
хорошего дня. Это поезд Брест-Минск. Очень скорый, он нигде не останавливается. С такой скоростью он везет нас в Минск. Смотрите продолжение. Уважаемые пассажиры, в связи с наступлением пожароопасного периода, пожарный надзор Белорусской железной дороги предупреждает вас о необходимости строгого соблюдения правил пожарной безопасности при проезде в пассажирских поездах, а также при нахождении вблизи железной дороги. Курить разрешается только в специально отведенных для этого местах оборудованных приемницах. Не выбрасывайте во время поездки на станции по телефону непотушенные окурки и спички. Это может привести к пожару, возгоранию торфяников, лесонасаждений и строений. Не оставляйте в местах отдыха непотушенные костры, спички, окурки. Помните, что стеклянные бутылки на солнце работают как увеличительные стекла и поджигают траву. Не проходите мимо горящей травы. В случае обнаружения пожара или появления дыма немедленно сообщите в службу МЧС по телефону 101 или 112. Будьте внимательны.